заходим с этой стороны, там, ну дорога вот эта, все, это, окружность, да, грубо говоря, вот эта вот окружность, а там максимально пригорок, за пригорок. Что такое ощущение? Все стандартно, короче говоря. Надо мало, да чтобы... пофиг, еще пусть бегает. Да, и час бегать, искать одного. Да, наша задача как атакующая. Не убил. Да. И кто его? Ёлки-палки. Неужто Макс забрал? Убил! Бед. Красивый выстрел. Мне понравилось. Пока до краю объяснял, куда идти. Удар такой. Пым. Нормально. Какой наглый. Минус снайпер.